Существо, которое стучит в дверь. В детстве отец всегда говорил мне не открывать глаза в полнолуние. Он утверждал, что по ночам здесь обитает дух, который охотится на неспящих после колдовского часа. Я никогда не верил в эти глупые истории, считал их выдумкой, но теперь я понимаю, что лучше бы поверил. 26 мая 2002 года было полнолуние. Мне всегда нравилось смотреть на ночное небо. Мерцание звезд, крики сов – все это всегда действовало на меня успокаивающе. Но в этот вечер все было совсем по-другому. Я сидел на диване и смотрел фильм по телевизору. На коленях стояла миска с попкорном, и я был полностью увлечен просмотром фильма. В гостиную вошел мой отец и остановился перед телевизором. «Уже поздно, Дэниел», — сказал он, скрестив руки на груди. «Уже почти полночь. Пожалуйста, иди спать». Он нахмурился. Я закатил глаза. Все еще смотрел фильм и хотел его закончить. «Нет, папа, я смотрю фильм», — ответил я, наклоняясь всем телом, чтобы попытаться разглядеть экран. «Дэниел, послушай, я много раз говорил тебе, что происходит, когда ты просыпаешься так поздно». Он уставился на меня. «Я не хочу, чтобы это причинило тебе боль». «Папа, перестань, ты серьезно? Ты же не можешь в это поверить». Я ухмыльнулся. Его лицо дрогнуло, стало еще более взволнованным. «Я не собираюсь повторять, Дэниел. Иди спать», — настаивал он, прищурившись. Я закатил глаза и выключил телевизор. Нахмурившись, поставил миску с попкорном на кофейный столик. «Ладно», — сказал я, прежде чем повернуться и подняться по лестнице. Я вошел в комнату и закрыл дверь. Когда отец заснет, я спущусь вниз и продолжу просмотр фильма. Тем более это был фильм ужасов, а я обожал их смотреть, особенно по ночам. Убедившись, что отец заснул, я прокрался вниз, направляясь в гостиную. Сел на диван, включил телевизор, но сначала убавил громкость, чтобы не разбудить отца громкими звуками. Взял миску с попкорном, которую оставил раньше, и поставил себе на колени. Во время просмотра я услышал легкий шорох снаружи. Посмотрел в окно рядом с входной дверью, но решил, что это енот, и не стал вставать. Я снова повернулся к телевизору и устроился поудобнее. Шорох продолжался, но я все еще игнорировал его. Малыш, должно быть, роется в мусоре. Не моя проблема, папа уберет. Вскоре я услышал тихий стук в окно. Наверное, мотылек бьется о стекло, пытаясь добраться до света. Подумал я и снова проигнорировал звук. Но стук не прекращался и становился только громче. Фильм наконец закончился, я пошел на кухню и поставил миску в раковину. Подняв глаза, в окне я увидел лицо. Искаженное, человеческое лицо. Я отшатнулся, сердце бешено колотилось. Это лицо было бледным, почти призрачным, с пустыми темными глазами, которые, казалось, проникали в мою душу. Рот был искривлен в гротескной ухмылке. Обнажая острые неровные зубы, на мгновение я застыл. Мой разум пытался осознать то, что я видел. Затем лицо приблизилось к стеклу, и я увидел, как его дыхание затуманивает окно. Это было реально. Я хотел закричать, но не смог издать ни звука. Я заставил себя отвести взгляд и, спотыкаясь, попятился в гостиную. Дыхание было поверхностным и быстрым, сердце билось так громко, что это было все, что я слышал. Я должен был добраться до отца, он бы знал, что делать. Я повернулся, чтобы побежать вверх по лестнице, но моя нога зацепилась за воздух, и я растянулся на полу. Боль пронзила мою ногу, но мне было все равно. Я вскочил на ноги, но тут услышал, что входная дверь со скрипом открылась. Я резко обернулся. Мои глаза расширились от ужаса. Дверь медленно приоткрылась, петли протестующе заскрипели. Ворвался холодный сквозняк, пробирая меня до костей. Я сделал шаг назад, бросив взгляд в сторону лестницы, но было слишком поздно. Фигура проскользнула через дверь, двигаясь с неестественной грацией. Это был призрак, которого я видел в окне. Он был в доме. Что мне делать? «Дэниел!» Простонала фигура, подплывая ко мне, пока я замер на месте.
Она медленно приближалась ко мне, протягивая бледную руку. Она манила меня, желая, чтобы я подошел ближе. Мне казалось, что я в трансе. Мир вокруг меня словно расплылся, когда меня потянуло к фигуре. Каждый инстинкт кричал мне бежать, но мои ноги будто налились свинцом, приковав меня к месту. Глаза духа встретились с моими, и я почувствовал странное притяжение, словно оно проникало в самую мою душу. Снова простонал он. Голос был леденящим и неземным, эхом отдаваясь в моей голове. Я сделал шаг навстречу, и его ухмылка стала шире. Не знаю, почему я пошел к нему, но мое тело стало легким. Меня тянуло к нему, как мотылька к пламени. Я сделал еще шаг, хотя разум кричал остановиться, но тело двигалось само. Ухмылка духа стала еще шире, обнажив неровные острые зубы. Меня охватил ужас, но я не мог сопротивляться. Теперь я стоял перед ним, и его глаза пронизывали меня насквозь. «Пойдем со мной», — прошептало оно, протягивая ко мне свою руку еще дальше. Я поднял свою руку и положил ее на холодные мертвые пальцы существа. Холод распространился по всему телу, замораживая кровь и лишая чувств. На мгновение мир, казалось, исчез, и меня поглотила тьма. Пустые глаза духа загорелись ярче, а его улыбка стала невозможно широкой. «Да, Дэниел!» Простонало оно и начало выводить меня из дома. Но прежде чем мы смогли уйти, комнату залил яркий свет, выводя меня из транса. Меня дернуло назад, вырывая из схватки духа. Я упал на пол, застыв на месте. Дух вскрикнул и растворился в воздухе. Я был напуган. Что это было? «Дэниел», — сказал отец дрожащим от облегчения голосом. Он опустился рядом со мной на колени и крепко обнял. «Ты в порядке?» Я кивнул, все еще пытаясь отдышаться. Я в порядке. Что это было?» Он помог мне подняться на ноги. На его лице читалось облегчение и серьезность одновременно. «Это был дух, о котором я тебя предупреждал. Тебе следовало послушать». Я вздрогнул, вспомнив его холодное прикосновение. «Я тебе не поверил. Прости, папа». Он крепче обнял меня. «Все в порядке, Дэниел. Главное, что теперь ты в безопасности. Но с этого момента ты должен меня слушаться. Эти существа, они реальны и опасны». Я кивнул, осознавая вес его слов. «Обещаю, папа». Он вздохнул, ведя меня к лестнице. «Давай спать, поговорим об этом утром». Поднимаясь по лестнице, я не мог не оглянуться на окно. Я ожидал снова увидеть то ужасающее лицо, но там ничего не было. Только мирная ночь снаружи. Полная луна мягко освещала все вокруг. Той ночью я лежал в постели, не в силах заснуть. События прокручивались у меня в голове. Я закрыл глаза и выдохнул воздух, который, как оказалось, сдерживал. Шок не отпускал меня. Дух был настоящим. Предостережения моего отца больше не казались мне страшилками, которые я игнорировал. Это был вопрос жизни или того, что происходит с тем, кого уносит эта сущность. Но иногда я все еще слышу шепот этого духа и легкие постукивания в окно моей спальни. Иногда мне кажется, что я чувствую холодное прикосновение к своему плечу. Оно скользит по моей шее, вызывая мурашки. Мне чудится, будто кто-то шепчет мое имя. Аудиорассказы публикуются на канале Шоссе 96. Вы можете найти нас под логином Highway 96.